Привет, друзья! Это Макс, ваш учитель русского языка. Холодно сегодня. Где-то 5-6 градусов, ну, может, 7, не знаю. Короче, холодно. И мы с вами находимся в Мадриде. Мадрид, да, столица Испании, друзья. Я уже несколько раз был в Мадриде, но проблема в том, что каждый раз я был здесь проездом. И сегодня первый раз, когда я могу наконец-то посмотреть город. И я собираюсь это сделать. И приглашаю вас сделать это со мной. Пойдем. Это Юля, моя жена. И Сабрина. Сабрина, тебе не холодно? Тебе холодно? Нет. Папи. Кто это? Это Бэмби, да, у тебя-то? Бэмби. Олень Бэмби. Юля только вчера прилетела из Буэнос-Айреса. Она летала туда по делам на несколько дней. Мы были с Сабриной одни. О, полиция. Ой-ой-ой. Вот. Приколитесь, Юля прилетела, и мы в Мадриде живем прямо рядом с аргентинскими эмпанадами. Это вообще... Они причем по вкусу точно такие, как в Аргентине. Вообще вот это Sabores Express, мне кажется, это в принципе аргентинский бренд, потому что я видел точно такое же название в Аргентине. Короче, вот они. Вот так выглядят эмпанадос. И вчера мы ими обедали. Ну и в целом Мадрид мне, честно говоря, очень напоминает Буэнос-Айрес. Ну, то есть что-то есть похожее. Например, Овьедо совсем не похож на Буэнос-Айрес, а Мадрид похож. Ну, конкретно здесь, может быть, не очень... Но все равно что-то есть. Даже вот в этом районе. Я не знаю, как называется этот район, друзья. Я вообще ничего про Мадрид не знаю. Мы вышли из метро, проехали несколько станций, вышли на метро, которое называется Гойя, если я правильно помню. И вот так выглядит город. Первый раз я в центре Мадрида. Ну, я так подозреваю, что это центр. Вообще, мне пока Мадрид максимально напоминает Байрес, ну, Буэнос-Айрес. Наверное, Юля со мной не согласна. Она говорит, что нет, типа ей не напоминает. Мне напоминает. Но я думаю, что здесь дело просто в насмотренности. Юля была во многих европейских городах. Я был тоже в нескольких, но у нее, скажем, большая насмотренность, поэтому не знаю. Но, по крайней мере, те большие города европейские, где я был, Таллин, Варшава, они не похожи на это. Они не похожи на Мадрид. Поэтому мне немножко напоминает все Буэнос-Айрес. Но это понятно, что город будет напоминать тебе те места, где ты был. Да, это так работает. Поэтому, да. В общем, сейчас пойдем в парк, в центральный парк здесь. И если я не ошибаюсь, Юля, нам сюда. Парк, по-моему, называется Ретиро, если я не ошибаюсь. Ну, в общем, здесь находится и музей Прадо, и остальные достопримечательности. У нас всего один день. Поэтому не думаю, что мы сможем посмотреть много всего. С Сабриной, конечно, нет. Наша задача хотя бы прогуляться по центру. Боже, а это как здесь появилось вообще? Посмотрите, какое страшное здание. Очень оно выписывается из всей архитектуры, которая находится здесь рядом. Дон Хуэго. Смотрите, это магазин игр. Старый магазин игр. Такой прям вообще
такой прям, не знаю, как в кино. Смотрите, здесь даже есть музыкальные шкатулки. Вот здесь разные маленькие музыкальные шкатулки, наверное, с разными мелодиями. Музыка со всего мира, да, видите? Прикольно. Но мы туда заходить не будем, потому что Сабрина просто не даст нам там ничего посмотреть, она будет все хватать. Забавно. Юля, Да. ты говоришь, что город похож на Париж теперь? Ну, мне кажется, что в этой части, да. На по- Париж, почему, да. почему тебе кажется, что это Баха? Баха? Почему Баха? Почему Баха? Сабрина что-то говорит, но я не понимаю, то ли на русском, то ли на испанском. Баха. Сабрина, что ты имеешь в виду? Баба чуть-чуть. Ясно. В общем, да, Архитектурно похоже. архитектура, да? Ну, мне кажется, что да. Мы сейчас... Хорошо, Сабрина, Баха, я понял. Баха. Она хочет сказать. Ты хочешь что-то сказать на камеру? Ну давай, скажи, как тебя зовут? Саби. А это кто такой? Блюи. Блюи. Да, русский язык сложный. А здесь у нас арабский дом. Какое-то место, я так понимаю, какой-то центр арабской культуры. Интересно. Интересно, мне всегда нравится в больших городах, что ты там можешь найти вообще все, что угодно. Вот, подождите, а тут вообще... так, я не понимаю. Иероглифы и... так, вот сейчас у меня абсолютно сломался мозг. Все, понятно. Это выставка каллиграфии как искусство. Поэтому здесь и иероглифы, и арабская вязь. Да, мы называем вот это арабская вязь. Мы не говорим иероглифы, мы говорим вязь, арабская вязь. Интересно, очень интересно. Но ладно, наверное, мы туда не пойдем, а может быть и пройдем здесь. Красиво. Очень люблю кирпич. Когда здания сделаны из кирпича, мне кажется, это придает им какого-то благородства. Сразу все выглядит очень благородно. Вам так не кажется? Ну ладно. Идем в парк Ретиро. И вообще здесь должна быть триумфальная арка где-то. Триумфальная арка. Но я ее пока не вижу. Кажется, она должна быть большой и заметной. Вон она! Вот там, далеко-далеко. Ну ладно, может быть, мы до нее дойдем. Опа-па! А что у нас здесь? El Jardín de los Cerezos. Это же вишневый сад, друзья, вишневый сад. Да, Антона Павловича Чехова. Вот, смотрите, спектакль «Вишневый сад». Прикольно. Площадки закрыты все в парке. Не знаю. Ну, типа из-за каких-то метеорологических условий. Ну, в общем, из-за метеорологических угроз. Но я, честно говоря, не очень понимаю, что тут может быть угрозой. Но если начнется ветер, ну тут такие невысокие деревья, на них маленькие ветки. Не очень понятно, честно говоря, в чем тут угроза. Но тут гуляют дети, и нам надо выпустить Сабрину ненадолго. Эй, успокойся, успокойся, успокойся. Поэтому мы стали нарушителями. Но мы вам так делать не рекомендуем, друзья. Никогда не нарушайте вот такие вот знаки и не ходите в как сказать, в зоны, куда ходить нельзя. Вообще парк красивый, но мне кажется, он гораздо красивее летом или весной. Но сейчас зима.
Поэтому деревья все такие без листвы, голые. Ну и поэтому, наверное... Ой, смотрите, птичка прямо здесь сидит на дереве. Слушает, что я говорю. Может быть, она тоже учит русский. В общем, наверное, этот парк красивее летом и весной. Сейчас такое немножко ощущение, ну, не знаю, как это сказать, такого немножко неухоженности, ощущение неухоженности. Посмотрите, сколько веток лежит на земле. Очень много веток. Вот, например, вот ветки, вот ветки. Ну, наверное, поэтому, собственно, и много детских площадок закрыто. С другой стороны, а какая разница? Ты на детской площадке под деревьями или ты вот здесь идешь под деревьями? Ну, я, честно говоря, не очень понимаю, в чем разница. Ну, и как будто вот такие ветки, ну, это не такая проблема. Понятно, что какая-то большая ветка может свалиться, но сейчас полный штиль. Ветра нет. Ой, Сабрина там. У Сабрины сегодня плохое настроение. Не знаю почему, но несколько дней вот мы были с ней вдвоем. У нее было нормальное настроение как-то, а сегодня почему-то у нее плохое настроение. Может быть, она плохо спала. Ну и действительно, в нашем отеле он классный. Такой 3 звезды, простой отель. Стоит очень дорого. Здесь вообще отели стоят очень дорого. И Airbnb стоит очень дорого везде в Испании. Но он хороший, комфортный отель, все здорово, кроме матраса. Матрас, на котором ты спишь, он похож на гребаное корыто. Просто вот такое. Ты ложишься вот так вот в него. Я 3 часа не мог уснуть. Я был очень уставший. Я 3 часа не мог уснуть. Я ворочался. Потом я пошел в туалет и в туалете делал зарядку. Я поделал зарядку. Как-то спина и тело все расслабилось. Я пришел и тогда только смог уснуть. В общем, да, ночь была тяжелая. Может быть, поэтому и у Сабрины плохое настроение. Гуляем по парку. Пришли к пруду. Сейчас посмотрим здесь на пруд. И потом хотим поехать на центральную площадь, где вот дворцы, вся вот эта красота. Но это, скорее всего, придется ехать на метро, возможно, даже. Ой, даже кто-то на лодке плавает здесь по этому пруду. Погода, конечно, такая себе. Ветер не очень сильный, но все равно ветер. И дождь, начался дождь. Вот, но здесь, конечно, красиво, что сказать. Что сказать, здесь красиво, друзья. Дядька на коне. Красиво. Фух. В общем, начался дождь сильный. Ну, не очень сильный, но такой нормальный. Поэтому мы спустились в метро на станцию Ретиро. И сейчас отсюда мы хотим поехать до центра города, именно там, где находятся дворцы и вот все основные достопримечательности именно центра. Вот. Так что сейчас будем покупать билет и поедем. Надеюсь, что дождик не усилится. Мы вышли на станции Опера. И что здесь? Опера. Интересно, да? В общем, мы сейчас пойдем до дворца короля, до королевского дворца и посмотрим на дворец. План такой. К счастью, дождик пока не такой сильный. Почему-то мне кажется, что дворец королевский впереди. Я, конечно, не уверен, но что-то мне подсказывает, что вот это здание достойно резиденции короля. Сейчас посмотрим его вблизи. Зонтики, зонтики, зонтики. Дядя там, Сабрина, продает зонтики. Понимаешь? Потому что дождь идет. И людям нужны зонтики. Но только не нам. Мы же с тобой состоим в клубе людей, не пользующихся зонтиками. Красиво.
Центр, конечно, очень красивый, что сказать. Даже в такую мрачную, холодную, дождливую погоду все равно очень красиво. Посмотрите, выходишь из оперы и видишь дворец королевский. Ура! Хоть в чем-то мы с Юлей согласились. Мы согласились, что это похоже на Эрмитаж. Блин, дурацкая привычка, конечно, во всем находить что-то похожее, но, к сожалению, так работает мозг, и, я не вижу в этом ничего дурного. Ничего дурного в этом нет. Знаете, можно сказать ничего плохого, но ничего дурного как-то звучит более, как будто ты находишься рядом с Эрмитажем в 19 веке. Вот. Красиво. Скульптуры. Здесь какой-то парк рядом. Деревья. Вид красивый туда, вдаль. Посмотрите. Там какой-то купол интересный, разноцветный. Что это такое, я не знаю, но купол красивый. Мы, конечно, не будем сегодня заходить во дворец, в какие-то музеи. То есть у нас такая очень обзорная экскурсия по городу. То есть мы буквально... у нас есть там полдня, как день, но с учетом того, что Сабрина все равно целый день не сможет под дождем ходить и гулять, то у нас не так много времени. Но это не важно. Не стоит цель посмотреть все в Мадриде. Хочется просто прикоснуться к этому наследию местному, почувствовать атмосферу. И пока это удается. Дождь все-таки усилился. Дождь, ветер, погода мерзкая, мерзкая. Такой, знаете, холод, который тебя прям пробивает. Такая промозглость, есть хорошее слово, очень промозгло. То есть это значит и холодно, и мокро, и неуютно, некомфортно. Но все равно красиво. У нас нет другой погоды, чтобы погулять по Мадриду. Поэтому мы зашли сюда в торговые ряды. Здесь вокруг всякие кафе, рестораны, магазины. И здесь есть крыша. Вот. Здесь есть крыша. Правда, сейчас, конечно, здесь очень много людей. Но зато здесь можно вот так вот погулять по периметру всего этого, всей этой, не знаю, площади, всех этих торговых рядов. Я бы назвал это торговый ряд. Как в Петербурге тоже есть гостиный двор, и там тоже такие вот торговые ряды, да, торговые ряды. То есть рядами стоят магазины, торговый ряд. Вот, поэтому мы сейчас просто здесь погуляем по периметру. Ну и не знаю, если дождь не закончится, то не знаю. В музее сейчас я боюсь, что будет какая-то нереальная очередь, потому что, сейчас везде очереди. Поэтому не знаю, что будем делать дальше. Пока пройдемся, посмотрим, что здесь продают, что вообще здесь есть интересного. Здесь и художники, и информационный центр для туристов. Тут я слышу и французский, и польский, и разные другие языки. Понятно, что огромное количество разных людей здесь. Как вкусно пахнет здесь какой-то карамелью. Вот и Сабрина здесь с Юлей. Привет! Сабрине всегда весело. Хотя вообще Сабрине не очень нравится гулять под дождем. И когда мы гуляли не под крышей, вот там вот просто ходили по улицам, Сабрина, как сказать, в общем, ей не нравилось. Ну давай, покажи, как ты танцуешь. Давай. Опа! Красота! О! Супер! Вот русский балет. Эх, ну что ж, вот мы и вернулись
в наш процветающий район, потому что метро здесь называется процветание, просперидад. И все, на этом наша туристическая прогулка по Мадриду закончилась. Увидели мы, к сожалению, немного, совсем немного, но что делать? Понятно, что для такого большого города нужна неделя или 2 недели, а лучше пожить здесь какое-то время, да, чтобы полностью все посмотреть. Но окей, что посмотрели, то посмотрели. И это уже здорово, друзья. Если вы хотите получать транскрипции для каждого видео и для каждого подкаста, а еще есть там всякие обучающие материалы для каждого выпуска подкаста, присоединяйтесь к мембершип-программе, ссылка внизу будет. Ну и до встречи в следующем видео. А я пойду в магазин, возьмем немного фруктов и пойдем в наш отель. Пока. Фух.